находимся в самой северной точке республики Коми. Так далеко наша программа еще не забиралась. Здравствуйте! Это «Отдыхаем в Коми», и наши приключения продолжаются в Воркуте. Ну что ж, добро пожаловать в столицу мира. Посмотрим, какая она. Воркута. Об этом городе слышал почти каждый. Местные ласково называют его заполярной кочегаркой, другие – столицей мира. Что может быть интересного в Воркуте, думают многие. И совершенно зря. Но обо всем по порядку. Во-первых, добраться до Воркуты можно на самолете или на поезде. Других способов нет. Во-вторых, приехав в Заполярье, можно и нужно взять обзорную экскурсию в городском центре отдыха и туризма. Так, собственно, мы и поступили. Гуляя по центру города, трудно поверить, что мы среди бескрайней тундры. Удивительно, как много солидной советской архитектуры в стиле русского классицизма. Да не просто здания, а объекты культурного наследия. Высоченные колонны, пилястры, сложные декоративные детали, композиционные скульптуры. А одно из самых красивых зданий города, Горно-экономический колледж, включено в краткую энциклопедию искусства стран и народов мира. Вот так-то. Кстати, внутри не менее интересно. Никогда не бывали в шахте? Не вопрос. Вот вам учебная лава с забоями. А это людская вагонетка. В ней шахтеров под землей перевозят до места проведения работ. Поехали! Все по-настоящему, между прочим. Ох, и непростой этот город Воркута. А возник он вместе с разработкой каменно-угольных месторождений Печорского угольного бассейна в тундровой зоне в непростые времена. Строился он большей частью трудом сосланных сюда заключенных из 76 стран мира. Эту часть истории не отнять. Сегодня сюда приезжают со всего мира, чтобы помянуть родственников. Это то самое Юршорское кладбище, где захоронены репрессированные, которые восстали в 1953 году. Это было одно из крупнейших восстаний в СССР. Забастовка вспыхнула среди заключенных, которые требовали для себя улучшения условий труда и жизни в лагере. Долгие годы на могилах оставались только таблички с номерами заключенных, и лишь недавно на них появились имена. Янис Мендрикс, священник Римско-католической церкви, мученик. Да, от исторического прошлого, какое бы оно ни было, не отмахнуться. А вы знали, что Воркута в переводе с ненецкого означает «медвежий угол»? Да-да, вы не ослышались, с ненецкого. Ведь в состав Коми она вошла лишь в 1942 году. А до этого была частью Ненецкого округа. С Воркуты, кстати, рукой подать до Урала. А, собственно, почему бы и не махнуть в горы? Друзья, на этом транспорте мы сегодня доберемся до Константинова камня. Если быть точнее, то до самой северной точки Уральского хребта. Он находится на территории Ямало-Ненецкого автономного округа и входит в состав кряжа Манисей. Но добраться до него, как и до многих других уникальных природных объектов, находящихся на сопредельных с Воркутой территориях, удобнее именно с Воркуты. На вертолете или на машине. За моей спиной вы видите тот самый Константинов камень. Это такой горный массив, который открыли в 1848 году участники исследовательской экспедиции Русского географического общества. А назвали его в честь сына императора Николая I Константина Николаевича. Он в то время руководил Русским географическим обществом. Говорят, с вершин гор можно увидеть Карское море. До него примерно 40 километров. А еще с высоты открывается потрясающий вид на бескрайние просторы тундры. Суровая природа Арктики влюбляет в себя навсегда. У жителей большеземельской тундры кряж Манисей считается местом священным. Оно обладает большой силой. Поэтому здесь можно зарядиться энергией на многие месяцы вперед. Заряжаюсь. Сюда люди приезжают, чтобы полюбоваться вершинами гор и побыть наедине с природой и с самим собой. Здесь практически никогда не стихает ветер, а сугробы зимой в долинах достигают 20 метров. В общем, как сказал Ломоносов, тундра для смелых и отважных. Но поверьте, сюда стоит приехать хотя бы раз в жизни. Как будто море, да?
видит чья-то голова. Это что, олень? Кстати, в окрестностях Воркуты есть еще одно живописное место – ущелье с красивым названием Сапсан. Здесь можно испытать себя на прочность и подготовиться к походу в горы. Для этого нужен инструктор и специальное снаряжение. Итак, скалолазание. Навесная переправа. Ощущения очень крутые. Нужна сила, ловкость, чтобы потянуться в конце. Ой, и еще бы не стукнуться. Для этого и нужна защитная каска. Следующий этап – спуск дюльфером по высокой отвесной скале. Под вашим весом сейчас пойдет. Давайте. Под моим весом. Да. Главное вниз не смотреть. О! Ой! А здесь прыгивать нужно? Попробуй. Поехали! Черт! Приземлилась! Фу. Не так это и сложно, оказывается. Ну, все равно с высоты кажется, что ого-го. В общем, готова Воркута принять туристов. В наличии комфортабельные гостиницы, предприятия общественного питания, экскурсии, туры, гастрономические сувениры. Естественно, вкуснейшая оленина. Ну что ж, пожалуй, в такой красивой, но суровой тундре мы завершим наше удивительное приключение. Туризм – это впечатление, а впечатлений мы получили ну просто массу. И это все находится в нашей республике. Отдыхаем в Коми.